-го года, с 97 98 года э, работал аппарат магнитно-резонансный, э, томограф, работал э, государственный, -го, да, территория -го, областной да? больницы. И вы там, там работали, работали тоже, да? И, да, мы работали. Э, там э, это были инвестиции, по-моему, было по Чернобыльскому фонду. Ну, то есть он приобрел. На тот момент это был дорогостоящий аппарат, но магнитно-резонансная томография, и вообще томограф, он требует очень больших затрат. То он есть объяснял, как, на специалист. заправку гелия, да, на обеспечение, то есть на все. На тот момент это был 0,5 Тесла, томограф, напряженный спойлер. То есть в 1997 году и в ближайшие 5-6 лет он исполнял хорошо, работал, то есть нормально. Вместе с тем там тоже были неполадки, то есть через каждые полгода опять больших инвестиций, больших вложений. То есть постоянный ремонт там требовался 50, 100, ну и небольшие суммы, то есть Если достаточно не могла, необходимо его, было постоянно и обновлять тоже надо было. В 2009 году произошла серьезная поломка, то есть произошла поломка помпы и произошел выброс гели. То есть там ежедневно терялись очень большие, то есть гелий испарялся и уходил. То есть, а заправка гелия это опять же требует больших вложений. Значит, и в связи с тем, что все-таки уже в 2009 году он уже не нес такую смысловую нагрузку, потому что уже с 2000... 2002, 2003, 2005 -го годов появились современные машины, полут, одно полутора Тесла. Сколько вот машина, которая сейчас у вас работает и выполняет, как понимаете, функции? сейчас у нас еще не работает. Магниторезонансного томографа у нас Хорошо, а будет, будет? это будет полутора Тесла. Сколько это стоит денег на сегодняшний день? На который сегодняшний который... момент я не могу рассказать. сказать. Ну, ну, порядка от власти... 10 миллионов. Гривен. Гривен, конечно. То есть такой вот порядок вот, цифр. да? на сегодняшний день, то есть... А эксплуатация, сколько его вот, к примеру, если вот мы с вами разговариваем, понятно, что это ваши, не ваши сейчас, это предприятие, которое... Ну, любое. сейчас, например, наши конкурирующие фирмы, Асклепи, у них МРТ, одна и полтора сейчас на Багуне, в Станишовке, у них работают уже два года два или три года, да? То есть они появились первыми. Mm -hmm. Ну, я имею в виду, вот эксплуатация да, завтра, вашего аппарата. Завтра, завтра, я спорит? не могу пока вам еще сказать, калькуляция не подводилась, потому что еще нет открытия, я не могу. Ну это. Но заправка по, по идее это уже должно быть все-таки экономичнее, более вариант, чем был предыдущий. Я так понимаю. Если... Ну И... экономичный, да, более экономичный, потому что все-таки гели будет заправляться реже не каждые три месяца как здесь заправлялся ну то есть это усовершенствованное оборудование ну, мы говорим случае, о мерседесе ну, а запорожце ну, нет даже случае. не о мерседесе мерседесе там 85 -го года 80, и мерседесе там 2005 -го. да говорить о том что то, то то оборудование можно было спасти но это практически уже нереально то есть 15 лет. Вы я... так говорите, потому что вы с ним работали. Это ваше мнение личное. Ну, конечно, я врач, но ну, официально я работала. Не, я, уточняю, потому да, что я же не знаю. Да. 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 да, я врач МРТ, которая работала там. То есть на тот момент, да, мы давали вот какой-то период, например, с 98 -го года по там, 2005, 2006, 2007. Но потом уже к нам приезжали люди с более современными данными, обследования. И мы, да, мы оказывали помощь, но мы не все программы могли выполнять уже, то есть ну, какая-то информация терялась. Хорошо, и еще раз, вопрос. вот Вы здесь вот работаете, это уже это частное предприятие, предприятие да. правильно? Да. Да? Да. Да. А да. да, это вы муж... являетесь, это вы и властник предприятия, и вы директор, или... Нет, нет, властники вы... нет, учитель. Вы, да. Это у нас фирма, да. Вы не да. собственник, да. вы... Да. Э... Это ваша работа. Это, это вы... моя работа. Сейчас. Почему хорошо? В таком случае, на ваш взгляд, я же вам не хочу да. говорить, да. я с сами без себя, на ваш взгляд, почему... Вот так подобный э, аппарат э, арендует помещение здесь, в больнице по не... государственной или муниципальной. В любом случае это не частное заведение. По идее, по логике разобраться, да? Э, здесь государство должно было вместо того аппарата, который они ну, должны были, поломать, они и должны были, компьютерный помог, они должны и были приобрести, да, там уголь, и, в зависимости там, от государственного бюджета или да. местного бюджета должны были приобрести, тем более, как говорят что 60% бюджета прошлого года, 2012 года областного ушло на медицину, Даже были приобрести и поставить здесь его. Да? А в ну, ваших как все-таки это частное предприятие, вы должны были арендовать помещение ну, в другом месте, по идее. Но с другой стороны, мы оказываем помощь, неотложную помощь. Мы оказываем помощь. У нас есть договор с областной больницей, то есть у нас тяжелые нейрохирургические больные, гематологические больные, которые требуют, и мы до 8 вечера работаем, и в субботу работаем. То есть ну, это мы... еще и еще вызвано тем, ну, Здесь я, я стараюсь рынка. быть да. я, я естественно... Вызвано тем, что мы оказываем помощь, мы не просто там зарабатываем деньги, мы оказываем медицинскую помощь. Хорошо, если человек, ну, вы же знаете, я, я уже повторяюсь, да. на суде получает минимум там, 1200 гривен, необходима помощь. Кто-то вообще эти деньги не получает. Кто-то получает и там 70% тратит на коммунальные услуги. Во-первых, да? у нас есть гибкая система скидок. И вот Или корня на кассу. Я да. мысль да. скажу. И вот с улицы попадает человек, которому необходимо, необходимо ваше исследование провести, и он даже не может минимально оплатить, как это происходит. И вот, вот вы говорите, вы работаете до позната, там до 8, до 9, не мне вам рассказывать, какие пациенты приезжают. Да? Приезжают пациенты жители нашего города. Они все разные, с разных доходом у вас вы частное предприятие, которое целью ставит получение прибыли. Конечно, на сегодняшний момент в первой городской больнице есть государственный компьютерный томограф. И они обязаны оказывать помощь без оплаты. Там есть томограф, и он да, конечно. Компьютерный томограф 16 срезов. У нас 4 срезов. То есть, да, мы первый можем... Первый городской больницы. Это где там находится? Советская, первый срез. А, все, я то есть... А, э, а вот кого там какая мощность? 16-ти 16 срезовый, но он э, были, бюджетного это, класса. Плотно мы плотно. не сравниваем. Это МРТ, это отдельно. Это магнитно резонансный томограф, это компьютерная томография, компьютерная на основании рентгенов. Ну, рентгеновская трубка и получение рентгеновского. Изображения. То есть у нас строго по направлению. Вот так просто там с улицы мы тоже не берем пациента. Потому что здесь лучение есть, естественно рентгеновская нагрузка несет за собой. МРТ там ну, практически без вреда, считается. А ну, а а с года были... здесь будет МРТ Не здесь, а рядом, да. А рядом это где? Напротив, там, где стоял старый. Ну, вот я имею в виду, здесь же у вас я Да, я имею в виду, вы... Да, у... да, да, То есть мы выиграли, да, и арендовали помещение. А выиграли мы... тендер, да, на что-то да, да, да. На что тендер? Ну, чтобы возможность... На аренду помещение? Потому что государство получилось, оно не смогло справиться. С имеет отношение главврач больницы, областной нет. Борщевский к вот этому предприятию? Абсолютно. никакого. – я, я, задаю вопрос, который я буду задавать там и дальше, понимаете? абсолютно никакого. То есть никакого административного ресурса, то есть там, чтобы направляли из областной больницы или откуда это нет. Это учредители киевляне, и они вышли. Это Тошиба, то есть и те, которые там и в первые ставили они, а здесь они поставили частный проект. Потому что не может государство инвестировать такие вложения. Ну смотрите, я с, я с вами соглашусь, я с вами соглашусь ну, за одним исключением. Если мы говорим э, не о частном предприятии, согласиться с вами, если мы говорим о частном предприятии, да, это не инвестиции. Если мы ставим вопрос по-другому, что у нас идут бюджетные средства, да, и есть необходимый такой аппарат, который был поломан или поломался или вышел, вышел из строя, скажем, так, вышел аппарат, строя. который вышел из строя. И он необходим. Его даже были приобрести. Почему его не приобретают, Почему э, привлекают частные? Э, и это при все, при том, что у нас тратится 60 бюджета на медицину. Мы, мы пришли это сюда, уже, сюда уже через год, даже через полтора, когда уже этот томограф сломался. То есть мы не пришли сразу, я, я то есть, я... Я... или мы сломали томограф и это сюда? Я уже больше вам да, я, сюда... я вам объясняю. Мам... То я... есть... есть здесь уже все был вакуум. Все в областной больнице не было ни единого. У нас сейчас стоит Поэтому, СРТ 10 10 компьютерное там... я, я, я вам объясняю, то есть мы пришли на помощь людям. Вот как бы вам так не казалось, то есть это был нонсенс, чтобы в областной больнице не было диагностического Про оборудования. Почему год прошел и не было? Год не... не было. Мы пришли уже не... как бы мы пришли на пустое место. А когда вы спрашиваете, по когда вы? Ну, я вам не скажу, потому что полтора, ну я же не прошу отдать проведение. Нет, у нас договор аренды уже ну, полгода. Уже, ну, конечно. Полгода. Ну, как, конечно, когда была принята эта закупка уже оборудования, согласованность. Ну, в случае, с в любом случае, это с весны, вот так вот, ну, с этого сначала этого. Вообще эти все разговоры мы ушли уже год назад, то есть это было просто по, дело уже год. Ну, я не могу сказать точно, когда. Ну, это все с разрешения естественно, обувь даже администрации, всего-всего. Ну, это, это опять-таки вопросы не к вам, это вопросы больше книг. То У вас, вас можно только спросить, как ну, не экспорт, как специалисты, которые этим занимаются. То есть на сегодняшний момент, ну, это один из альтернативных. Ну хорошо, как бы альтернатив, а допустим, опять-таки, поясните, допустим, вот моему товарищу необходимо сейчас сделать это реально, эта да, ситуация ну, позвоночника спины. Вот, Это сколько вот может обойтись? Значит, я могу говорить только о том, что я знаю, значит, на рынке услуг, что ну, у вас, допустим, да, у нас еще нет. У нас еще нет. нет, у нас нельзя. только в Москве тоже нельзя, это компьютерный помог Вашему надо товарищу магнитно резонансный томограф. Так вы же говорите, что первый городской больницы это компьютерный, есть Надо разделить. Есть КТ и есть МРТ. На сегодняшний момент МРТ есть только в Москве. У них есть да. и КТ и МРТ. А в Станишовке там тоже КТ и МРТ. КТ и, и МРТ. У нас пока только только КТ, мультиспиральная компьютерная МРТ это, то есть то, что без видно, то, что без облучения. То есть, ну да. там своя система, там другое, там, там высокая напряженность, магнитное поле, радиочастотное излучение, там другой принцип получения изображения. Хорошо, вот допустим, это То есть 8, 8, 8, 8. по показаниям, по направлению, по показаниям врача. По показаниям. Мне просто так не с улицы, никто ничего не делает. Просветить все нельзя. Ну, а, то есть вы даже не учитываете, сколько это может стоить? Ну, в стоит 650 гривен. И корня кассы там действует. А у вас этого нельзя будет сделать? Пока да? нет. Когда да? будет, когда будет. Только единственное занятие. место сейчас в Асклепе. Да. Или Киев. Или Станишов. Ну да, либо Багуня ну, Станишовка, либо Киев. А на ну, Багуне тоже есть? Да. Именно Лев. МРТ? Да. да, да, А там такая же, такой же порядок. Это, я так понимаю, там видно тоже частный, да? Да, это частный центр. Частный. Короче, единственное государственное было у вас, он вышел из строя, да. его, вместо него ничего не поставили. Да. Сейчас у нас работают реально в городе: это в Асклепии, это на Багуне. Ну, это склепе он два филиала, на Багуне есть нежелка. Ага. Ну то есть это вот этих два, это Багуне есть нежелка, и, да. и да. если все будет нормально, то у вас это тоже появится. Да? Там ближайшая какой-то. Какой да. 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 Ну, в принципе, как бы пояснили, а вот специалист был у нас на Армазском он как бы объяснял. Как ну, это или было, вам что... еще, я думаю, что... Я Где не раз. помню, там да. зараз позаштатный специалист. Не позаштатный, да, да Он это... рассказывал да, по поводу гелия, по поводу заправки, насколько это было дорогостоящим, да. то есть нельзя было, потом просто нужен... Каждый день надо было... Да, да, да. Он все это, это пояснил, но здесь вопрос по большому счету касается других вещей. Не почему он вышел из строя, там, это разбираются хозяйственники. А почему вместо того, чтобы он вышел из строя, не приобрели и сейчас, допустим, если тогда, как нам говорили, нужно было где-то 40-90 гривен да, для обследования, допустим, то сейчас нужно уже 600, да, гривен? Нет, не 40-90, да, было в пределах 250-50. 50 гривен пленка была там. Ну, сначала это было. Ну, это все было убыточно, это же никто не привел никакого а У нас медицина бесплатно. Ну, даже не не сама пленка, плечо. на сегодняшний момент пленка, которая выдавалась пациенту, она стоила порядка, ну себестоимости было 50 гривен. Диск мы не могли записать, допустим, потому что то оборудование не позволяло этого ну как бы все устаревшего компьютера и всего остального. То есть там уже компьютерная база, программное обеспечение само по себе морально уже устарело. Не, я понимаю, но тем не менее это... Э... То есть реанимировать его практически уже было невозможно. Вопросов нет. Есть есть то, вопрос. Речь могла идти, допустим, только о каком-то новом аппарате. Есть, Хорошо. Еще такой вопрос опять-таки. Это уже даже не столько касается вас, как, наверное, директора. Ну, вот если сейчас принимается решение областной рады на сессии при формировании бюджета на следующий год о а выделении денег на аппарат МРТ, и будет приобретаться вот реально, куда его ставить, да? Здесь вот, вы уже занимаете, у вас договор ряд, вы у вас вы прошли все эти кремы. То ну, есть, ну, это, ну, если ну, не найдут, ну куда... Ну, вот, вот, не, вот такой вот вопрос, да? Вот сейчас они, то есть им уже надо будет искать, вас, вас выгнать нельзя, вы норму, вы, вы, его это, на сколько времени арендуете? Когда нужно ждать, чтобы вы освободили Мы и не вас Я шучу, но тем не менее, вот на сколько у вас договор аренды? Договор аренды на три года. На три года. То есть нам нужно будет нужно будет рекомендовать областную ради чтобы они в этом году денег не выделяли, через два года, когда у вас будет заканчиваться договор аренды, чтобы вам прекратить вы снесли свое дорогостоящее оборудование, ну, да, и, вместо, да, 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 и вместо вас так. поставили государственный, который обязан ну, хотя бы там за тех 50 гривен, то есть за себестоимость этой пленки. Не знаю, хорошо, как государство при нынешнем состоянии бюджета и всего остального выдержит, если сейчас минимум уже 600-700 гривен. В Киеве стоит ну, Здесь либо, опять, ну, идет философский вопрос, либо нужно отказываться от понятия бесплатной медицины. Ну, конечно, страховая медицина, да? пожалуйста. Либо же, ну, мы, страховая медицина, сейчас, заключайте договор. Вообще, мы с вами будем. медицина, это моя любимая тема, то есть начинается у нас <с> пяти минутки. Да, у вас же не совещание, да, у вас называется пяти минут. Страховая медицина, Тридцать минут, 40 минут может проходить час, да, то есть уже от этого. Называется от благодетных да, что такое плакатиненоски, как они берутся, куда они деваются, что это такое. Ну, на сегодняшний момент, зачем то, поднимается вопрос... Зачем называть это, это бесплатной медициной? Я вам хочу сказать, что этот вопрос нереальный. Вот, судя по всему, что сейчас происходит. Вы знаете, это что принят закон с такой медициной, и он ну, должен ну, быть. Я, я бы очень. Почему? И мне заключите со мной договор. Я буду и, и, он, все. и он должен вступить в силу до, 14, до конца 2014 -го года. Ну, у нас, Точнее, не он должен вступить в силу, а, а страховая медицина должна... Воплощается вот именно лекарняная касса. Есть, ну это не страховая ну, медицина, это лекарняная страхова, касса. это, не страховая, это, вот И взят, за, за, за основу законодательства Франции и Молдовы. И вот именно их образец страховая медицина, буквально вчера, или позавчера в интернете прочитал, то есть как бы и до конца за -го года, Жестко страховая медицина, как бы. Это тоже как бы посещение темы. Вот вам большое спасибо. Я постарался быть объективным, хотя я говорю, завтра в 19 часов я вам оставлю название сайта, и завтра будет передача в прямом эфире. То есть мы сейчас, прежде чем обсуждать эту тему, да, мы хотим, ну, было бы правильно спросить, что же происходит на самом деле здесь. То есть так это не так, завтра будет передача, приглашен кто-то либо из городского управления, управления сторону, либо из областного, понимаете, управления. она важна. Поэтому, если э, возможно, там много не надо, одна, две-три минуты, сколько у вас получится, нас интересует вопрос, правда ли, что персонал сокращается, э, и что здесь э, не будет больше медицинского учреждения, там коммунального или, я не знаю, или государственного, э, правда ли, что уже пишут люди э, заявление об увольнении, есть ли такое? И все, потому что, например... Вчера, например, нам говорили, ой, ну нас уже заставляют писать заявление. Ты дашь интервью, что ты заставляют писать заявление? Ой, я не дам, потому что я боюсь, что меня уволят. То есть вопрос такой, либо ты врешь, либо ты на самом деле боишься. Понимаете, о чем дело? Здесь же речь опять не вас абсолютно, вы не есть представителем власти городской или областной. Вы руководитель конкретного медицинского учреждения, и мы вопросы вам задаем по существу. И от вас же это не зависит, вы даете мне правильно. Естественно. Поэтому ничего, я не хочу ничего такого, чтобы у вас каким-либо образом ну, ну, не, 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 чтобы были ваши слова, неправильные слова, по-другому, чем вы их скажете. Поэтому говорите от первого лица, я сказал, что нас интересует два вопроса. Правда ли, что это сокращается, если вы знаете это, и правда это, и правда ли, что сейчас увольняются люди. Ну, уже написали заявление об увольнении. Вот так. Все. Значит, на данный момент происходит реформирование вообще здравоохранения в Украине. Не только в одной, отдельно взятой Житомирской области, в городе Житомире. В программе этого реформирования происходит, ну, формируются такое, такие лечебные учреждения, как Центры первичной медико-санитарной помощи, в которых будут работать семейные врачи. Кроме этого, программой реформирования предусматривается создание консультативных поликлиник для взрослого населения и для детского населения. Что сейчас происходит в Житомире? В Житомире сейчас работает рабочая группа, которая создана при управлении здравоохранения, городском, да. городском, да, которая в бумажном варианте пока разрабатывает вот эту систему реформирования здравоохранения в городе Житомир. Еще раз повторяю, в бумажном варианте поликлиника, если вас интересует конкретно поликлиника 1 мая до да, 23, она в этом бумажном варианте пока предусматривается как консультативная детская поликлиника, ее работа в дальнейшем будет, плюс частично здесь будет расположена амбулатория вот этих семейных врачей. Сколько здесь будет семейных врачей принимать, как это будет, это пока еще, опять же, идет в процессе разработки. С полной ответственностью могу отвечать то, что в детской городской больнице ни единый человек, пока не написал заявление на здесь увольнение, в я имею в виду в детской городской больнице, эта поликлиника входит в состав коммунальной, коммунальной установы, это коммунальное учреждение, детство, Центральная детская городская больница, по увольнению, по сокращению штата. Может быть, кто-то увольнялся по поводу там, да, да. семейных обстоятельств, еще как-то. Это понимаю, идет рабочий процесс. О сокращении штата ничего. Какой ну, да, в с Если кто-то вам об этом говорил, ну, думаю, ну, что человек лукавил. Не соответствует действительности. Да. да. Mm. Э, то есть э, не только в детской городской больнице и частью, которая является поликлиника, соответственно, и здесь у вас ничего подобного не происходит мы, как я понимаю, на самом деле есть реформирование, то, что сейчас эти, это проект, да, как он будет, это да. реформирование проводится у нас. И будет... В городе Житомире что будет создано пока? Разрабатывается. Сначала этот весь проект а То, когда... что разработается рабочей группой, вынесется на сессию городского совета, ознакомятся депутаты, депутаты решают, что, надо, сетова, будет уволять, надо, уволять, да. надо это для города или не надо это на города. Ну, думаю, что раз это происходит а во всей уходит, стране... А кто входит в рабочую группу вот, по реформированию в Житомире? В Житомире э, на, э, директором, ну, директор, начальником рабочей группы и заместитель начальника управления здравоохранения городского шкафа Ирина ходят все заведующие поликлиника детских ну детских а это вот патриар, это я за... заместитель главного врача по поликлинической работе и вы тоже туда ходите, да конечно то есть вы непосредственно в... принимать участие в разработке да, этого да. документа ходят все заведующие поликлиник взрослыми это и первой и второй больницы но у нас же там ходят экономисты всех лечебных учреждений ну и она достаточно большая по количеству людей. еще туда задал вопрос, опять-таки, вы, если не хотите, не отвечайте на него. да, но я вам задаю, вот как он есть. Э -э говорят, опять-таки, слухи. Но поймите правильно, да, если это не просто, ну, конечно, вот вы сказали в начале фразу, я не собираюсь комментировать слухи. Но это те слухи, которые не то, что нам мешают жизнь, а люди об этом говорят. Это людей интересует. Поэтому вы либо говорите да, либо нет. Либо это же вы Если это слухи, то значит нужно назвать, что это слухи. Но как вы сейчас сказали, если кто-то увольняется по какой-то другой причине, то он лукавит, потому что это не есть правда. Значит, что то есть понимать, что происходит на самом деле. Я так говорю вот, про сегодняшний да, момент. Да-да-да. Мы, мы говорим про сегодняшний момент. Есть да. еще такой опять-таки, э, ну, слухи, слухи, может быть, неправильно скажу, что в результате реформирования здесь должно располагаться какое-то частное медицинское учреждение. Если в этом на сегодняшний день в тех планах Нет. предусматривается здесь предоставление каких-то подощений под какие-то частные. Нет. То есть это тоже является. Это тоже выгодным. будет на, на сегодняшний это... день. Да, на сегодняшний день идет разговор о том, я же уже сказала, что это будет поликлиника, консультативная диагностическая детская поликлиника, которая будет своим ну подчинением подчиняться больницы. Ну, ну Уже не будет у нас много детских поликлиник в городе Житомире, они будут перейдут в структуру центров первичной медико-санитарной помощи, а вот эта поликлиника как отделением э, стационара. Хорошо, еще такой вопрос к вам уже как члену группы, рабочей да, группы. А, почему вот э, вы свою работу не доносите до людей? Это же здравоохранение, волнует всех у кого дети волнуют в два раза больше, да? Все же об этом говорят, точнее не все, многие об этом говорят. То есть ээ как можно понаблюдать результат работы или ход работы в вашей группе. То есть, кого это интересует? Есть сайт, Но это идет рабочий процесс. Это пока обсуждается в рабочем... Ну, как в рабочем. Вот встретилось 10 человек, и мы обсуждаем. Вы считаете, что вот это все должно выноситься на обсуждение? Я вам скажу по-другому. Я поняла. Но я просто хочу сказать по-другому. Несколько раз мы пытались рассказывать не пытались, мы проводили эти занятия с нашими медработниками. Наш главный врач выступал, два раза собирались ну, как это так правильно выразиться, я не знаю, стачки, не стачки, в общем, один раз собирались мамы под облздравом, он там выступал, второй раз выступал, собирались мамы с детьми под горздравом, он опять же там выступал и пытался донести вот эту всю информацию. Слухи не прекратились. Менее, такое, иногда иногда в, такое создается впечатление, что чем да. больше пытаешься рассказать и донести, э, эти, еще возникает еще больше... Слухи, да, возникают совершенно другие. Ага. Но после собрания медработников, медработников, которым пытаешься по пунктам разложить, рассказать, не волнуйтесь, там это все, как, как это будет, после этого они выходят, и волна слухов поехала по ногу тогда вопрос когда вот, ваша рабочая группа это же не постоянно действующая рабочая группа ну, она на данный не момент действующая. она действующая не, не, я, она я... создана в сентябре месяце и вот, вот там два раза в неделю я, или вы, раз вы может быть я неправильный вопрос задал это же не постоянно действующая рабочая группа это создана для решения конкретной проблемы проблем, да? Да. да то есть она имеет срок вы к какому-то времени вы должны закончить свою работу с каким-то результатом когда вы должны уже предоставить этот план реформирования медицинских учреждений. Я не могу сказать. То есть, ну, вас... в смысле? Я вас не то, что не я не могу сказать, я скрываю эту дату. Идет разговор о конце 2012 года. То есть до конца этого года, по идее, вы уже должны подготовить документ. Да. да, да. Есть, и, и, вынести, я... и вынести его на ну, сессию. Ориентировочная, да. да. То есть да. до конца года, по идее, должен быть уже документ, который, по идее, как проект, да, как проект да. потому что он должен быть обсужден. Я так понимаю, это есть суспільно важливое питание, да, то есть, по идее, даже необходимо будет провести громадские какие слухания. Ну, э, это, это, это я Но уже ничего не, не могу сказать, да. Потому что есть меська рада, вынесется ну, да, на, на совещание вопрос. депутатов, депутаты э -э, решат. Да. Да, то есть не будем говорить. Не целость да, самовредования и ну, да, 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 все остальное, я в этом не сильно компетентна. Я просто еще скажу два слова. Можно выносить на громадские рады, можно Абсолютно. не выносить. Не, да. не Нет, на громадские слухания. слухания. Это слухания да. Да. Можно выносить на громадские слухания, можно не выносить. Но э, существует программа реформирования в стране.